Сибирской области много лет назад ликвидировали одну железнодорожную ветку. Тем не менее, даже сегодня ее почему-то обозначают как действующую. Почему среди васюганских болот не слышен стук колес? И для кого железка стала дорогой смерти? Ответить на этот вопрос могут участники первой экспедиции по труднодоступному северу области. Вместо гудков жужжание. Осы облюбовали таксофонный столб, когда исчез аппарат с трубкой. Лет 5 назад отсюда бежали последние жители, уроженцы Коноваловки и Орловки. Эти деревни – безлюдные анклавы. Единственный маршрут – железную дорогу, по которой без проблем добирались туда, закрыли в начале 90-х. В это трудно поверить, но именно здесь много лет назад проходила та самая одноколейная железная дорога. На это указывают не только столбы электропередач, но и многочисленные остатки шпал. Одноколейку с сообщением Кокошина-Пихтовка построили еще до войны, чтобы доставлять древесину севера Новосибирской области в Омск. Вдоль стальных нитей вырастали деревни, где кроме ссыльных селились и лесорубы. Потом перевозки признали убыточными, рельсы сразу исчезли, пошли на металлолом. А вот постройки вблизи станции сохранились. Поселок Октябрьский, ни души. Исследователи замерли, подойдя к развалинам. Змеи, избы кишат гадюками. Опасное место покидают быстро. Машины, как поезда, едут прямо по шпалам. Иначе нельзя. Вокруг болото. И тут будто мираж. На пути автоприцеп. Один. Ни тягача, ни водителя. Здесь раньше была железная дорога, сейчас она находится вот на Кузове. Кстати, еще больше рельсов в вымершей деревне Лось. В прежние времена здесь была крупная станция. Стены вокзала, как и дома, еще стоят. Жилища ссыльных. Куда ни зайди, море раритетов. Например, вот такие глиняные кувшины или посуда с клеймом фабрик дореволюционной России. Почувствовал, как раньше там люди жили. Было ощущение, что они до сих пор там. В некоторых деревнях, спутниках одноколейки, еще теплится жизнь. Но надолго ли? Проехать, скажем, в Ершовку или Лаптевку на машине 6 месяцев в году практически невозможно. Оживить глухомань под силу только железной дороги. Но это, видимо, пока